выезжают на поляну, прямо к морю-океану. Поперек его лежит чудо-юдо-рыба-кит. Десять лет уж он страдает, а доселе его не знает, чем прощенье получить. Эко тяжко кит вздыхает. За какой он грех страдает? Он за то несет мучения, что без Божия веления проглотил среди морей три десятка кораблей. Если даст он им свободу, снимет Бог с него невзгоду. Путь дорога, господа. Вы откуда и куда? Едем оба из столицы. Ищем перстень царь-девицы. Ты моря свои оглянь, светлый перстень нам достань. А нельзя ли вас спросить, долго ли мне в опале жить, и за кои прегрешения я терплю беды мучения? Ладно, скажем, рыба-кит, в чем беда твоих обид? Если перстень нам достанешь, то подчас свободным станешь. Ладно, ладно, для дружка и сережка из ушка. Другие
услужить, рад за службу наградить. Со дна моря океана чудо-перстень вам достану.